Е60 и такие вот легкие поскрипывания. Вот причина. H-образные рычаги, передние сайлентблоки H-образных рычагов. Видно, что они все отслоились и практически провернулись. Так, посмотрим, что у нас с другой стороны. И с другой стороны такая же проблема с сайлентблоком, с передним H-образного рычага. И он тоже вот отслоился. Ну что, надо менять?